Здравствуйте, дорогие друзья! В этом видео я расскажу, как я уменьшил шум от холодильника, который раздражал меня ночью. В задней части холодильника, в нижней его части, мы видим компрессор. Компрессор работает довольно тихо и звук от него приятный. Но он создает вибрацию, которая по вот этой трубке передается на вот этот радиатор. Радиатор покрывает практически всю заднюю часть. Вот из этой вибрации создается такой звонкий металлический звук, который особенно ночью очень хорошо слышно. Давайте посмотрим, как это очень легко исправить. Вот в этом месте на трубку между компрессором и радиатором я наложил такую вещь. Это кусок теплоизоляции и еще какой-то резины. Вы должны наложить что-то, что является достаточно тяжелым, чтобы останавливало вибрацию, и тем же самым эластичным, то есть мягким. Можно прикрепить любым способом. Я использовал вот такие вот пластмассовые крепления. После этого весь металлический звук, звонкий такой, он пропал. Сейчас холодильник работает очень тихо и приятно. Если видео понравилось или было хоть немного полезным, нажимайте нравится, подписывайтесь на канал и до новых встреч!